Я уже тут 20 лет служу. Это впервые. И впервые приезд Блаженнейшего в наш город. И впервые появились такие люди, как Ольга Вадимовна и Алексей Евгеньевич, которые хоть что-то делают для этого города. А то обычно так все только что -то стараются взять, а эти хоть что-то делают. Вот. И я очень поражен тем, кто... Я же знаю этот район, я же здесь бываю. Тем, что они сделали, поражен тем, сколько они вложили сюда средств, трудов, материал, затрат материальных и духовных сил. Поэтому низкий поклон просто таким людям. Спасибо огромное. Будь ласка, скажіть, будь ласка, ваші враження від сьогоднішнього заходу, від взагалі разномислі, від того, що ви сьогодні побачили тут, і які у вас враження? Ми повинні всі зрозуміти, наскільки це важливо, особливо в наш метушливий час, тоді коли справжні цінності втрачають свій блиск, а лишить те, що цінності не варті. Отже, отака праця. Отакий От подвиг має стати сенсом нашого життя, і не відродимо Україну, інакше не відродимо нашої культури і духовності. Я бажаю всім, хто приклав руки до цієї святої справи многих літ, щоб Господь завжди надихав їх на ще нові кроки. І тоді з цим натхненням святим ми дуже дуже багато зробимо в українській землі. І ця фортеця, і ця експозиція, і цей чудовий спів. І отой Монах скромний, що сидить із свічкою, молиться за Україну. Це все наш дух, це все наш родовід, це Україна. І хай вона живе во віки віків. Дуже дуже дякую Серафима. Серафима, голова синодального відділу Української православної церкви, церква і культура. Голова Радомишльської районної державної адміністрації Павленко Анатолій Анатолійович. Мої враження, які можуть бути враження сьогодні? Зрозуміло, що тільки позитивні враження через те, що далеко не кожен день і не кожен район має таку честь сьогодні, щоб такі високі люди, як блаженніший Володимир, як багато дуже поважних гостей сьогодні, які відвідали наш район, побували на тій чи іншій території. І Особливо хотів би зазначити те, що все-таки нам дуже повезло з тим, що такі люди, як Олексій Шерем'єнтів і Ольга Вадимівна Богомолець, знайшли це чудове приміщення, цей музей, відтворили і відродили його історію. І повинен сказати, що навіть миродомишляни самі не знали сьогодні те, що тут був колись і той Єлісей Плетенецький, який був дуже великим і поважним монахом в Києво-Печерській лаврі. Знали, що тут була папірня, від чого походить, але не зовсім знали її історію. І от кожна така подія, вона сьогодні відроджує історію не тільки нашого Радомишля, а й України в цілому. І хотів би сказати, що дай би Бог побільше нам таких гарних людей, красивих, гарних людей і меценатів і побільше таких гарних подій. Дуже вам дякую, дякую вам, дуже-дуже дякую. Архімандрій Київського монастиря Печерського, фундатора папірні Радамиський і книгопічатній Лавської. Почившего блето тысячу шестью с приложением Алексей нашей ходим. печати Алексей Шереметьев. Алексей Шереметьев. Володя, теперь у тебя есть грамота. Такую же грамоту я по честному мы определение которого ася улыбайся мы тебя все любим другу Академику, директору института гидродинамики и профессору, и члену корреспонденту который сотрудничает, <реклама> так, так, я, вот, у меня такое впечатление, что если бы вы сказали, что кроме всего прочего, большое спасибо, да большущее вам спасибо и всего вам самого. Сейчас в связи с получением грамоты дать мне две минуты для того, чтобы я рассказал некую историю, связанную с водой. И она говорила о том, что я там профессор. Спасибо. Следующую, грамоту, следующую грамоту я хочу вручить замечательному человеку и фотографу, который спас наши ребра, головы, руки нашей семьи. Когда мы умудряемся прилететь, как только у нас начинается кровопролитие и драка, он умудряется доехать со своей камерой и Он спасает Спасибо. Вадима Кимича. Спасибо. Да, да, да. да, да. да, да. Вадима можно все и не то сделать. Красавцы. Красавцы. Вот самый главный красавец. Да. А следующие мышки... Потому что э, прошлое ваше здесь пребывание на воздушных шарах закончилось прединфарктным почти состоянием моего пресс-секретаря, потому что двух журналистов еле довезли живыми до Киева. Одного сдали отческих не всегда могут контролировать свою ситуацию. Поэтому две следующие грамоты получает наша пресс-служба Акиншина Катерина и Евгений. А в Кате что-то есть. Она меня на пустом месте узнала, что я еду. Она такая. Катя. Катя. На воздушном шаре в небе над радостью. Это было. Глаза женщины полета. Это было это тебе. Как это мы <звы> пропустили <звы> такое? Ну, Но... а? бомба. Ой, ага. поцеловать. На самом деле безумная усталость, которая уже ушла и наступило ощущение благостности, потому что очень много переживал, очень много готовился, как все получится, как воспримут люди, как воспримет блаженнейший Владимир. Ну, на самом деле все получилось супер. Я считаю, что все довольны. Такого количества людей в Рада не было никогда в одном месте. И что самое главное, что э, патриарх впервые приехал в этот город и за всю долгую историю православия с 1620 года это первый приезд э, такого уровня человека. Все нормально? связанных с элементом. Мы видели кучу прекрасных икон, карт, медалей, Я не знаю чего еще. Я получил багаж каких-то таких прекрасных и исторических знаний. Всего, всего, всего. Я думаю, что <плодисменты> благодаря их Дим, мы все переносим. Мы и не последний. Да, надеемся не последний. Дай бог, чтобы ну кто чем занимается, все прекрасные люди, потому что такая прекрасная вот аура может только находиться там, где вот есть какая-то дружба, любовь, взаимопонимание, общая цель. Поэтому давайте мы выпьем все за них, поздравим их, и скажем огромное спасибо. Морько!

Чувствую себя очень многогранно. Э, ощущение того, что все наконец свершилось и больше можно не переживать. Ощущение жуткого голода, потому что несмотря ни на, на все, мне удалось есть только одну ягоду виноградины за все это время. Э, ощущение того, что возможно после этого праздника э, наше дело начнет двигаться быстрее. Ощущения абсолютно прагматичные что может быть те люди которые пришли сегодня на это освещение будут э, меньше бросать э, бутылок и окурков на эту землю которую мы поднимаем э, каждый день для того чтобы каждое утро сделать э, чтобы утро приходило на эту чистую землю и очень здорово что э, вот это да, такое после празднествован нее когда большие гости уже уехали, когда все это произошло, остаются близкие друзья и люди, которые действительно на плечах которых все это вот выехало, вынеслось. И поэтому мне очень хочется сказать в грядущие тем всем, кто будет это смотреть когда-нибудь, большое спасибо всем тем людям, которые каждый день по маленькому кирпичику складывали, складывали этот музей моеток, складывали папирню, складывали парк. И только благодаря... Нашим общим усилием у нас обязательно, обязательно все получится, то, о чем мы мечтаем. Спасибо.